предательства, истязания, глумления, плети римских воинов оставляли глубокие рваные раны на теле Спасителя. Острые шипы тернового венца жадно впивались в святое чело. Алые струйки на ланитах, неистовые крики разъяренной толпы. Смерть ему! Кровь его на нас и на детях наших! Распни его! Отпусти нам Варавву! Потрясали воздух, отражаясь немой болью в сердце Спасителя. Невыразимая тоска на обезображенном лице дополняла горькое чувство безответной любви. И само страдание обращалось в любовь, невысказанную в словах. Христос молчал. Путь на Голгофу под тяжестью креста, политый кровью. Гвозди от увесистых ударов молотка впиваются святые руки. В долине смерти растленный род чинил расправу над Творцом Вселенной. О Господи, сколько безмолвной жертвенной любви в этом бессмертном подвиге. Страдая добровольно за грехи всего человечества, Христос молчал. И в этом величественном молчании громче всяких слов сказала о себе вечная любовь. Любящий Спаситель, дай нам понять всю глубину смысла Твоего молчания. И в минуты непосильных испытаний смиренно подражать Тебе. Слава Богу!